Спасибо большое, что пришли. Здравствуйте, всем привет. Да, я уехал из своей страны 12 лет назад. Я просто белорус. Мы всякое дерьмо заранее чувствуем. Мне приснились усы, я такой, надо съебывать. Я поеду, пожалуй. И мне нравится жить в Турции. Мне нравится в Турции. Кому нравится турецкая полиция? Поаплодируйте, пожалуйста. Охренеть они красивые, да? Я каждый раз вижу турецкого полицейского, мне хочется попасть в беду, блядь. Чтобы он спас меня своими крепкими руками, вытащил из беды какой-нибудь. Видели их форма обтягивающая, они подкачанные, загорелые. Выходят из этих микроавтобусов, идут в слоу-моушен, замедленно. Пьют айран, капли айрана блестят на солнце. Знаете, почему ездят на микроавтобусах? У них там гримерка. Ну, если бы я был полицейским турецким, меня бы уволили в первый день, потому что я бы коллег по жопе хлопал просто, потому что они такие классные. Ну, потому что наших ментов самих хочется спасти, честно говоря. Когда ты смотришь, думаешь, да, форма обтягивает, но не так. Вообще не так, как надо. Да, мне нравится в Турции, что здесь еще все как-то мирно сосуществуют, знаете, разные национальности. Я был как-то на пляже, и там была мама с маленьким сыном, она переодевала его, сняла с него футболку и такая: «Ислам, елки-палки, где опять твой крестик?» Ты потерял? Мне кажется, не потерял, он просто жгло грудь. И он выбросил. Я представляю, как в этой семье выбрали имя. Мать такая: Андрей, отец такой: Ислам. Андрей, Ислам. Мать такая: ладно, блядь, Ислам, но православный. Только такое условие. А тут Курбан-Байрам застал в Турции. Удивительное мероприятие, удивительное. Я охренел, я никогда не думал, что в мусульманской стране мусульмане в религиозный праздник так бухают. Я не мог представить, но просто каждый вечер под окном была пьяная драка. Каждый вечер. Но у нас на Пасху так не пиздятся. У нас собрались яичками, стукнулись, агрессию выпустили и разъехались. Мне нравится в Турции, единственное, что мне нравится в Турции, это что мне здесь постоянно пытаются продать то, что мне нахер не надо вообще, знаете. Я пошел как-то покупать чайник, а продавец пытался продать мне зонт. Зонт от дождя, блядь, знаете. Почему бы нет, в июле, да, в Турции. И он вел себя так, как будто я вижу зонт впервые. Он такой: this is umbrella, my friend. Do you know umbrella? Do you know? It's very good umbrella. It's very good umbrella. It's full automatic, my friend. You don't have to do this, to do this. Just press the button and umbrella. Pff. Я думаю, ты конченый вообще? Ну, я из Беларуси, там 6 месяцев с зонтами ходят в году. Ну, прям хотелось подыграть ему как-то, типа: «О, this is umbrella? Wow, I press the button, umbrella, pff, and no rain? It's fantastic». Хотелось, блядь, заплатить ему белорусскими деньгами за эти покупки. Просто, чтобы он охренел, чтобы он такой: «What is this, my friend?» Я такой: «This is money, my friend. Very bad money. Today it's 10 euro, and tomorrow it's pff». В Турции кошек еще до хрена, заметили? Столько кошек, бля. Я недавно ехал в лифте с кошкой. Я подхожу к лифту, стоит кошка, смотрит на кнопку. Смотрит на меня, такая типа: «Ну? Press the button, my friend». It's not full automatic, my friend. Я нажал кнопку, лифт приехал. Мы с кошкой зашли, едем в лифте. Неловкое молчание. Ну, я решил как-то разрядить обстановку, говорю: «И куда это мы едем?» Она так на меня посмотрела, я таким ебанатом себя почувствовал просто. Я думал, сейчас она скажет: «Я тут родилась.
Это мы куда едем, Беларусня? Да, знаете, что не бывает в Турции? Скучно, блядь. Тут не бывает скучно. Тут постоянно... Тут 3 человека могут стать в очереди в банк. Одному откроют карточку, второму не откроют. А третьему скажут, мы продаем хурму. Купишь хурму, откроем карту. Ну, если ты о чем-то просишь турка, и турок говорит, no problem, это значит, что проблем нет у него. А твои проблемы только начинаются, блядь. Да. Мы когда переехали в Турцию, мы жили первое время в съемной квартире, знаете, и мы столкнулись с проблемой, с которой сталкиваются все люди, которые живут в съемной квартире. Это можно ли есть то, что осталось от предыдущих жильцов? Эти крупы всякие, макароны, знаете. Ну, мне кажется, можно. А жена такая, надо выбросить. Мало ли что с этим делали. Не знаю, я просто плохо себе представляю семью, которая съезжает с квартиры, стоят в прихожей с чемоданами. И жена такая, мы ничего не забыли? Муж такой, да вроде нет. Она такая, а ты член в банку с рисом засунул? Он такой, а смысл? Все равно же варить будут. Пойду лучше его в оливковое масло окуну. Пусть салатик себе сделают потом. Да. Я до переезда в Турцию жил в Москве, и у меня была нормальная жизнь, у меня была комфортная жизнь, знаете, я работал в офисе. Всегда и везде ездил на такси. Еще ругал приложение Яндекс.Такси. Я сидел такой, ах ты конченый Яндекс.Такси. Ах ты сраный Яндекс.Такси. Ты посмотри, куда уехал этот узбек. А сейчас узбеки ходят в Москве и такие, а куда они все уехали? Ну, я абсолютно хорошо отношусь ко всем национальностям, ко всем без исключения, всех люблю. Я только недавно понял, что меня напрягают люди, которые хвастаются тем, кто они по национальности, знаете. Ну, эти люди, которым больше нечего о себе рассказать. Я был недавно на одной вечеринке, там у девушки не закрывался рот весь вечер. Она такая, ну я на четверть армянка, на четверть азербайджанка. Я думаю, что я понял? Что я зачали в драке, блядь, или что? И она такая, а у тебя чья кровь? Я говорю, говяжья. И один парень такой, а ты кто по национальности? Я говорю, я поляк. Он такой, вау, у меня прадед был поляком. Ну охуеть, да? В мире же все 2 поляка было, правильно? Твой прадед умер, меня поляком назначили там. И один чувак такой, а вот у меня один дед калмык, а второй латыш. Это я кто, получается? Это получается камыш, блядь, я не знаю. Камыш. Да. Недавно летел в самолете, и там командир корабля перед взлетом объявил. Говорит командир корабля, меня зовут Рикардо Кортес. Я думаю, сука, ну это точно искатель приключений. Представил сразу, в кабине сидит человек в гавайской рубашке, в шлепанцах, курит. И такой, сейчас над Саратовом кокаин сбросим. И дальше полетим. Еще не понимаю людей, которые говорят в самолете, я хочу место у окна. Ну, мне достаточно знать, что высоко, я не хочу еще видеть это. Меня так напрягает, когда взлетаешь, и начинаются эти маневры. То влево, то вправо, то влево. Мне кажется так, влетел ровно, лети ровно, блядь. Что ты выебываешь? Там женщина в кабине, да? Ну, выгони ее. Недавно с семьей еще ездили отдыхать, знаете, и сняли номер в отеле. И знаете, бывают такие номера в отелях, где между санузлом и комнатой стеклянная стена. Не очень удобно, как бы. Ты срешь. Семья лежит на кровати и смотрит. Но что меня больше всего удивило, что там есть штора, которую можно закрыть, чтобы не было видно.
Но проблема в том, что эта штора находится не внутри. То есть видно или нет, решает человек снаружи, блин. Я не понимаю, в какой ситуации оно может понадобиться. Ты сидишь на унитазе, открывается штора, стоит семья. И ты такой, вы что делаете? Они такие, а мы включили телек, там все на турецком, ничего не понятно, смотреть нечего. А здесь все понятно. Я высокий. А мой отец низкий. А моя мать такая. Чушь. Не, правда, я высокий, мой отец низкий, а дед тоже высокий. Прикиньте, я решил разобраться, в чем дело, начал читать какие-то статьи, информацию. И оказывается, это факт, это научный факт, это генетика, что в каждой семье, через каждые 2 поколения женщины трахаются на стороне. Это известный факт. Мне уже 37 лет, знаете, это уже такой возраст, когда ты уже начинаешь не любить фотографироваться. Я не люблю фотографироваться. Тебя постоянно сфотографируют, ты смотришь, думаешь, я этого еблана не знаю. Лицо какое-то смятое, как будто кто-то рукой вот так смял, вот так всю жизнь теперь будет. Я поэтому понимаю, почему люди после 50 лет выкладывают в Инстаграм только цветы и землянику. Потому что все лучше, чем твое хлебало просто. Кусты, грибы, колодец на даче. Главное, чтобы в колодце твое хлебало не отражалось, и все замечательно. Я уже понял, что я стал форму терять. Знаете, я увидел недавно в Инстаграме фотографию парня какого-то с голым торсом, и он написал, это моя худшая форма. Я смотрю, это, блядь, моя лучшая форма. Я вообще раньше смотрел на спортивных парней и думал, ничего страшного. Однажды у меня будет тело, как у тебя. Сейчас я смотрю на спортивных парней и думаю, ничего страшного. Однажды у тебя будет тело, как у меня. Один в один. Да. Мне кажется, тело быстро теряет форму, потому что у нас мозг тупой, знаете. Потому что бывает, поем, и тело такое, я поела. И мозг такой, без чая не поела. Пей чай. И ты пьешь чай, и мозг такой, печеньку возьми. Ты пьешь чай с печеньем, лежишь как свинья, потом мозг такой, ай-яй-яй-яй-яй. Не знаю, что делать с перееданием, не знаю. Просто чем старше, тем больше жрешь. Просто жрешь, блядь. Пожрал, опять жрешь. Иногда бывает так наешься, что так начинает стучать сердце, что прям пульсирует в жопе. Как будто организм начинает обратный отсчет до самоуничтожения. До разрыва жопы осталось 3, 2, 1. Нет, я в целом хорошо отношусь к людям, которые следят за своей формой, занимаются спортом. Эти ЗОЖ, которые любят, знаете. Но меня напрягают их шутки в Инстаграме. Знаете, шутки вечно худеющих людей. Ой, я съела клубнику, чуть не умерла. Мне недавно одна знакомая выложила в Инстаграм пустую палочку от мороженого и написала, боже мой, что я натворила. Ты ничего не творила, ты мне, блядь, день испортила. Вот что произошло. Но это лицемерие, согласитесь. Если ты себя в чем-то винишь, ты не будешь снимать об этом сторис в Инстаграм. Смотрите, маленький пример. Некоторые мужчины изменяют своим женщинам. Но я ни разу, блядь, не видел сторис, понимаете? Где спит какая-то тёлка на кровати, и мужик с айфоном такой, боже мой, что я натворил? Боже мой, что я наделал? Приходит домой, жена такая, ты охренел, блядь? Он такой, ну ты тоже молодец, мороженое съела. Мне 37 лет, я уже устал, честно говоря, я устал. Я уже говорить устал, с людьми разговаривать не люблю. Ну, потому что я ничего умного уже интересного не услышу. Ну, и сам им рассказывать ничего не хочу вообще, понимаете? Потому что я многое видел, где-то бывал, что-то слышал, знаю про разные извращения. Ну, если сейчас станет мужчина и скажет, на меня вчера пописала девушка. Я скажу, ну да, такое есть отношение к приезжим, блядь. Аккуратнее на рынке в следующий раз. Ну, просто нет вещей, которые хочется говорить с энтузиазмом, понимаете? Потому что молодые люди в 20 лет, они говорят быстро, у них всегда события, они как птицы, они чирикают, блядь, они такие чик-чирик, чирик-чирик, чирик, Starbucks, чирик-чирик, чирик-чирик. У меня любая фраза начинается со вздоха.
Я уже не умею удивляться. Я уже, честно говоря, хочу, чтобы Альцгеймер быстрее наступил. Чтобы удивляться заново. Типа, ого, у меня есть дочь? Ни хрена себе. У меня атрофировано это чувство уже. Я в семье не один такой безэмоциональный, знаете. У меня жена такая же. Я когда купил квартиру, она просто кивнула. Я говорю, и все? Она такая, что тебе похлопать, что ли, еще? Устал разговаривать со всеми, знаете, устал. Уже 37 лет, мне кажется, уже знакомых в этом возрасте слишком много. Уже столько, блядь, не надо, знаете, эти все одноклассники конченые, коллеги эти вонючие, эти одногруппники эти ебаные все. Нет-нет, да захочет пообщаться. Еще какой-нибудь чувак напишет, с которым в больнице 10 лет назад лежал. «Привет, как твои швы? Рассосались?» Бля, я надеялся, ты сдох тогда, это... Тебя просто выписали, оказывается. Родственники все эти ближние родственники, дальние родственники, средние, полуближние, полудальние. Всех навещать надо, блин. Давай к родственникам съездим, мы их давно не видели. Ну так и заебись же. Мы к ним для этого и ездим, чтобы их потом долго не видеть. И люди все такие сложные, каждому еще свой подход надо искать. Ну, у всех же есть какой-нибудь знакомый Олег. Который постоянно хуйню несет какую-нибудь. Ты думаешь, о, Олег идет, сейчас буду 15 минут башкой просто кивать, стоять. Стоишь, киваешь, да, согласен, Олег. Будущее за интернетом, да. Вот у Олега жена еще какая-нибудь тупая обычно, не знаю. Даже для Олега слишком тупая, знаете, она просто рот открывает, ты думаешь, туда пистолет засунуть, блядь, вообще. Было бы идеально. Вообще, я хотел бы, чтобы все люди делились на два типа. Те, кто мне подчиняются, и глухонемые. Не знаю, почему со мной общаться все так хотят, я вообще не понимаю. Да. В целом, знаете, не люблю жизнерадостных. И люди еще такие обидчивые сейчас все стали. Такие обидчивые. Попробуйте человеку сказать обычную, ну, простую вещь, безобидную. Типа, не такой уж и красивый ваш ребенок. Такое начнется сразу, бля. Да горит и в аду, я его рожала. Пиздец, какие люди злые сейчас вообще. А бывало у вас как-нибудь такое, что какой-то человек рядом с вами ведет себя настолько странно, что вам кажется, что это не он ёбнулся, а вы? Просто настолько странное поведение, ты думаешь, ну этого не может быть просто, это невозможно. Я ехал в поезде как-то в вагоне СВ, потому что я белорусский богач. Ехал в СВ, и ко мне зашла проводница и такая: «Здравствуйте, рада приветствовать в нашем поезде, меня зовут Оксана. На обед у нас сегодня рыба с картофелем, говядина с овощами и вегетарианский обед». Я говорю: «Рыба с картофелем». Она такая: «Ага, записала». В этот момент за ее спиной проходит какой-то второй проводник, что у нее спрашивает, она поворачивается, что-то отвечает, поворачивается ко мне и такая: «Здравствуйте. Меня зовут Оксана». И я такой: «Чё, блядь, происходит вообще?» Как-то поезд подпрыгнул, мы во времени назад откатились. И она такая: «На обед у нас есть рыба с картофелем, говядина с овощами». Я говорю: «Вы это уже говорили». Она такая: «Я? Когда?» И тут я уверен, что я ёбнулся, понимаете? Может, всего этого вообще не происходит, и просто обоссан и лежу на вокзале где-то. У меня есть ребенок. Пока один. И я считаю, что достаточно, знаете. Я не понимаю людей, которые говорят: «Я хочу минимум 3 детей». Мне кажется, говорить «я хочу 3 детей» может только человек, у которого 4. Который каждый вечер сидит на диване и такой: 1, 2, 3, 4, бля.
меня дочка 7 лет, знаете, и я понял, что 7-летка — это худший собеседник. Это худший собеседник. С ней невозможно разговаривать, потому что дома разговаривает только она. И плевать, чем ты занимаешься, работаешь, читаешь, что-то смотришь. Она просто подходит к тебе и что-то говорит. Она подошла ко мне и такая: «Папа, камни едят камни?» «Конечно, едят, милая, только закрой дверь туалета, пожалуйста». И мне говорят: «Не переживай, она это перерастет». Я смотрю на жену и понимаю, что не перерастет. Будет только хуже. Потому что потом жена подходит ко мне и такая: «Зачем ты сказал ей, что камни едят камни? Они не едят». Я думаю: блядь, вы дверь сегодня закроете или нет? И дети порой говорят такие жуткие вещи, сами этого не понимая. Я как-то укладывал дочку спать, она не хотела укладываться. Я говорю: «Милая, что ты хочешь, чтобы тебе приснилось сегодня ночью?» И она такая: «Я хочу, чтобы мне приснилось, что моя кукла ожила». И уснула, блядь. А я лежу и не спится. Я представляю, как в пустой темной детской эта кукла стоит на полке. И такая просто открывает глаза. Идет на кухню, берет самый большой нож, заходит ко мне в спальню и такая: «Это я китайское дерьмо, да?» Начинает меня резать. Я спрашиваю потом утром у дочки: «Ну что, приснилась тебе твоя кукла?» Она говорит: «Нет». Я говорю: «А мне приснилось». И мне сильно не понравилось. Дочка еще врать сейчас научилась, знаете, она такая милая детская ложь. Я пришел как-то из магазина, принес печенье, положил его на стол, она зашла на кухню и такая: «Это печенье испекла я». Мы с женой такие: «Да?» Она такая: «Да, ночью, пока вы спали. И с одной стороны, это твой ребенок, надо ей подыграть. Но с другой стороны, блядь, я заработал деньги на это печенье». Я нес его в пакетах из магазина, положил перед тобой. Вместо того, чтобы сказать: «Спасибо, папочка», ты говоришь, что печенье испекла я? Хочешь сказать: «Да неужели, блядь, сучка ты малолетняя, сама?» Сама испекла, да, рецепт придумала. Название классное — Орео. Молодец, доча. Ну, просто я устал, что кто-то постоянно присваивает мои заслуги, знаете. Дочка говорит: «Это печенье испекла я». Жена говорит: «Эту квартиру купили мы». Это я купил, понятно, Оля? Да. Сложно с детьми, знаете, сложно. Сложно, что дети еще намеки не понимают. Я иногда из-за этого по 6 часов в день не могу подружек дочери из дома выгнать. Сидят, играют, я хожу уже и так намекаю, и сяк просто... Я спать хочу. Она сидит такая: «А мои родители поздно спать ложатся». Ну, конечно, они, блядь, высыпаются, пока ты у нас торчишь. Это естественно. Сложно вырастить ребенка здорового, знаете. Сложно. Сейчас многие психологией увлекаются, читают разные книги. Мне кажется, глобально это ни на что не влияет. Просто сейчас люди стали благодаря психологии более аргументированно друг друга хуесосить. Сейчас все такие: этот Игорь такой тревожный, потому что у него гиперопекающая мать. Раньше сказали просто: дурак этот Игорь. И мать у него конченая какая-то, неадекватная. Мы любим своего ребенка, очень сильно любим. Как бы ребенок ни старался, но мы ее любим. И мы, как любые любящие родители, проводим вечера, обсуждая, насколько чужие дети хуже, чем наши. Просто сидим и хуесосим чужих детей, знаете? Открываем бутылку вина вечером, садимся, и жена такая: «У них сегодня были танцы». И там одна девочка просто деревянная, просто бревно. И я такой: «Да». Сейчас жена вышла на новый уровень, она стала втихаря фотографировать поделки чужих детей. И присылать мне, типа: «Посмотри, какое дерьмо». И я понимаю, это ужасно, но это так поднимает самооценку. У нас недавно в классе появилась новенькая девочка. Идеальная, блядь. Просто идеальная. Мы не знали, к чему доебаться. И танцует, и поет, и рисует.
И в один день жена прибежала со школы прям счастливая. Она просто дышала тяжело. Аппликация. У нее хуже, чем наша аппликация. Говорю, конечно, наши же мы втроем делали. Это же очевидно. У меня дочка пошла в школу здесь, в Турции, знаете, пошла в 1 класс, и встала проблема буллинга. Не знаю, это сложно объяснить ребенку сейчас, потому что недавно дочка пришла со школы и сказала, что мальчик в классе назвал ее дурой. И жена такая, не общайся с ним. Я говорю, общайся, это неправильно, общайся. Просто скажи ему, что от него воняет. Хотя нет, ему не говори, а всем скажи. Но это еще не самое неприятное, что произошло в школе. Уже в первую неделю обучения, в платной школе, в 1 классе, один мальчик показал всему классу член. Представляете? И я об этом не знал, дочка мне ничего не рассказала. Я узнал об этом из родительского чата. Я потом спрашиваю дочки, почему ты мне ничего не сказала? И она такая, а я не видела. Я думаю, блядь, а я за что деньги плачу? Что ты ворон там считала? Показывают, смотри, я так считаю. Тоже какое-никакое образование. А мамаши в чате такое устроили. Надо этого Дениса выгнать со школы, надо отчислить этого Дениса. Я никогда не видела пенис. Моя мать не видела пенис. Моя бабка не видела пенис. Наш дед пениса не видел. Мы вообще почкованием размножаемся. Господи, что вы устроили? Это безобидный пенис маленького мальчика. Они похожи на сережки на березах. Вообще ничего страшного. Да, неожиданно, да, неожиданно. А какой пенис в жизни бывает ожидаемым, правильно? Сидишь в очереди в детской поликлинике, и дверь такая... Ты такой... О, и дверь такая... А мальчик молодец. Потом просто сказал, что было хорошее настроение. Да, мы понимающие родители, знаете, понимающие. Мы такие лояльные, мы не задрачиваем свою дочь учебой. Просто меня бесит мамаши, которые хвастаются тем, как сильно они давят на своих детей, знаете. Вот эти, которые, ой, наш Сережа, он такой молодец, он все успевает. У него сначала испанский, потом фехтование, потом курсы игры на укулеле, потом в 8 начинаются уроки в школе. Ничего, он все успевает, просто постоянно кровь из носа идет. Сейчас еще думаем посадить на амфетамин и отдать на саксофон. Пусть мальчишка занимается. Я вообще рад, что у меня именно дочь, а не сын, знаете. Я очень рад, потому что ей не придется переживать все те ужасы подросткового возраста, которые переживают мальчики. Я знаю по себе, мальчикам тяжело. Вы видели мальчиков 13-14 лет? Это же, блядь, не люди. Это какой-то другой вид существ, они какие-то худые, длинные какие-то. Здесь что-то торчит, здесь торчит, здесь торчит. У них уже усы, но они еще играют в лего. Это что такое вообще? А слышали голоса подростков? Просто как будто трахаются роботы. Мама. Ужасный возраст. Ты ужасно пахнешь, ужасно выглядишь. Ты просто несколько лет своей жизни выглядишь как корень имбиря. 13 лет — это возраст, когда мать перестает целовать сына. Она тебя просто кормит, такая типа... Ешь и уебывай. Только долго не гуляй. А то стемнеет, напугаешь кого-нибудь еще. Ужасный возраст. И твоя жизнь в этом возрасте становится чуточку лучше, когда ты узнаешь, что такое мастурбация. Я когда впервые это попробовал, я испугался. А потом я узнал, что от этого появляются дети, и испугался еще больше. Потому что я подумал, что я все израсходовал. Просто откуда я знал? Я думал, каждому мужчине на жизнь дается небольшая порция. И растягивай, блядь, как хочешь.
А я все потратил. Думал, родители расстроятся. Скажут, ты, придурок, без внуков нас оставил. Всех парни как парни, ты транжира, блин. Но они сами виноваты, потому что никто ничего не объяснял. Они только говорили, будешь это делать, ослепнешь. Я думаю, ну в принципе это так круто, что я и оглохнуть могу еще. Мне вообще все равно. Никто ничего не объяснял. Первым, кто со мной пытался поговорить о половом созревании, был дед. Но он говорил в основном о половом увядании. Ничего интересного было. Поэтому я рад, что у меня дочь. Дочь — это классно. У дочери только один минус. Это... Ну, у нее же секс будет, блядь. Будет секс у нее. Я просто недавно помогал ей раздеться. И словил себя на мысли, типа, а это же скоро какой-нибудь Виталик появится. С пушистой губой какой-нибудь, прыщавый дурак какой-нибудь. И он разденет ее, и одежду ее не сложит. Разбросает все. А эту одежду я покупал. И не оденет ее утром. Не, я понимаю. Ну, я просто хочу, чтобы у нее это произошло как можно позже в жизни, понимаете? Ну, не настолько позже, чтобы это стало странным. Что она в 30 лет такая, я хочу, чтобы меня только папа раздевал. Нет. Нет, не так. Просто, ну, вряд ли есть отцы с другой позиции, знаете. Вряд ли есть отец, который выходит с дочкой из аквапарка, и она такая, мне так понравилось. И он такой, это у тебя еще мужика не было. Там такой аквапарк устроит, конечно. Вообще. Я не дурак. Я понимаю, что у нее будет сексуальный опыт. В ее жизни будет много неудачного сексуального опыта. Ну, и я настолько ее люблю, что я хотел бы пройти это за нее. Поебусь с 5 парнями, лишь бы она была счастлива, понимаете? Ну, просто люблю ее, и кто меня за это осудит? Всей школе отсосу, блядь, понимаете? В итоге просто пойму, кто гей, а кто нет. Возможно, я не знаю. Поэтому я решил, что этим должна заниматься моя жена просто. Сейчас запретили в России в очередной раз гей-пропаганду, слышали об этом? Сейчас уже все с концами запретили геев, уже все, геи не вылезут. Слышали об этом? Мне кажется, это глупый закон о запрете гей-пропаганды. Какие-то люди решили, что дети по телевизору насмотрятся на геев и сами захотят стать геями. Ну, чушь. Мы с друзьями в детстве по 10 часов в день смотрели фильмы про каратистов. И никто, блядь, не стал каратистом. Один парень геем стал. Каратистом никто. Все стали жирные. Никто не может даже ногу поднять. Зачем в России запрещать что-то там и так сильно гомофобное общество, вам не кажется? Я смотрел как-то на Ютубе выступление своего знакомого комика. Его зовут Паша Залуцкий, он гей, комик гей. Возможно, слышали о нем. Да. И там комментарии были очень предсказуемые под этим видео. Надо сжечь этих гомосеков. Надо душить этих гомосеков. Надо их вывести всех на один остров, этих гомосеков. Думаю, блядь, вы решили напугать геев островами? Геи обожают острова. И там был мой любимый комментарий один, там было написано, на этом ТНТ совсем охренели. Надо повесить этого Эрнста. Я просто представляю лицо Эрнста, когда его придут вешать. Ему вяжут петлю, он такой, ребята, за что? Они такие, а нечего было у себя гея показывать. Он такой, ребята, у меня первый канал. Какого именно? Я сам вообще вырос в неполной семье. Мои родители развелись, когда мне было 33. Да, не сошлись характерами после 35 лет вместе, понимаете? Это был жесткий развод. После стольких лет вместе не разводятся легко. Там никто не говорит, дело не в тебе, дело во мне. Там говорят, дело в тебе, кусок говна. Только в тебе, Юра. Да, они развелись и продолжают жить вместе в одной квартире, прикиньте.
Так странно, так странно. Мне кажется, нельзя развестись с человеком и продолжать есть его соленья. Типа, ты мне жизнь сломала. Это что, помидорка? Ну и в итоге я вместо 2 взрослых людей просто получил 2 детей под 60 лет каждому, понимаете? Постоянно ссорятся, звонят мне и жалуются друг на друга. И она мать позвонила и такая: представляешь, этот урод записал на диктофон, как я его обзывала. Я говорю: а зачем ты его обзывала? Она такая: ну я просто увидела, что он включает диктофон, и мне не понравилось это. И этот тоже агент Ми-6. Я говорю: зачем ты записывал на диктофон? И он такой: ну это чтоб переслушивать, если решим снова сойтись. Ну это хотя бы изобретательно. У матери недавно был день рождения, она его не позвала. Он сидел в соседней комнате, просто слушал все тосты ее подруг. За ее здоровье и свою кончину, видимо, я не знаю. Да, я из католической семьи, представляете, это редкость прям. Ну, и мои родители, не скажут, что верующие, но почему-то, ко мне было 8 лет, они отдали меня в воскресную школу. Ну, воскресная школа — это когда тебе 8 лет, а тебе говорят: не возжелай жены ближнего своего. Это такое место. Мы там учили всякие молитвы, нас готовили к исповеди, нам давали раскраски с Иисусом. Мы раскрашивали, ходил священник, все это проверял. Раскрась Господа ровно. Не выходи за контуры Сына Божьего. Я однажды забыл желтые фломастеры и разукрасил волосы Иисуса черным. И ко мне подошла монахиня и такая: ты вообще видел Иисуса? Ну, а ты, блядь, видела? Я-то с ним хоть не работаю. Вообще, мне кажется, что церковь — это не место для детей, знаете. Слишком мрачно, свечи какие-то, все грустные, кровь, кресты. Иисус нигде не улыбается, ни на одной иконе никто не улыбается. Это странно, мне кажется. Мне кажется, что он улыбался. Но если ты добрый волшебник, ты должен улыбаться. Мне кажется, Иисус точно улыбался. Он приходил с работы домой, закрывал дверь и такой: ну и рожи у них были, когда я по воде пошел. 100% улыбался. У меня есть своя семья уже, представляете? Есть своя семья, у меня женщина есть, представляете? Вау! Женщина. Мы с ней вместе уже 17 лет. Уже 17 лет, знаете. Это так прикольно, потому что, по сути... Да, спасибо. Потому что, по сути, на моих глазах девушка превратилась в женщину. Она стала женщиной, стала настоящей такой классной женщиной. Она стала крепкой, ее хер повалишь сейчас. Она говорит стала как настоящая женщина, такими короткими рубленными фразами. Типа: подойди, поставь, сядь, хули ты сел. Ну ты сказала. Ты сказала. Ты лох, что ли? Ну-ка встань. У нее взгляд изменился, понимаете? Взгляд стал как у настоящей женщины. Она смотрит на тебя, ты не виновата, хочется оправдываться. Она недавно спросила у меня: ты поел? Я сказал: извини. Я случайно поел, я не хотел есть, но поел случайно. И несмотря на то, что мы вместе 17 лет, она меня постоянно удивляет, постоянно шокирует чем-то. Она как-то подошла ко мне такая: я тут подумала, что мне надо начать работать. Я думаю, в целом начало пиздатое. Она такая: потому что я поняла, что я не смогу одна обеспечивать ребенка, если ты вдруг умрешь. И я так охренел, потому что мы как бы ровесники. Я чуть не сказал: знаешь что, ты вообще-то и пораньше отъехать можешь. Ну ничего, мы справимся, у нас дочь печенье печь умеет, мы как-то вывезем. И она постоянно такая: как мне начать работать? Я хочу работать, помоги мне начать работать. Как я помогу? Я HR, блядь, что ли, или что? Я придумал только один способ, чтобы она начала работать. Надо ее бросить. Потому что разведенные женщины капец как много работают, я заметил. Потому что у них нет 8 лет, чтобы думать: кто я? Я флорист или фотограф? Нет, она такая: окна ПВХ продаем, блядь. Сразу же.
Сложно быть главой семьи, знаете, сложно. Когда ты мужчина, тебе тоже хочется поплакать иногда. Сесть, поплакать прям с соплями. Но тебе нельзя, потому что если ты расплачешься, твоей семье тоже пиздец. Ну, потому что если плачет батя, это значит все, мы съезжаем с хаты. Это... Я помню, как впервые плакал мой отец. Мать подошла ко мне такая: там отец плачет. Хочешь посмотреть? И мы пошли смотреть. Я такое странное чувство, я стою, смотрю, он сидит, плачет, а я маленький, я думаю, ну все, блядь, теперь я главный, получается. А отец, видимо, плачет и думает: слезы — признак силы. А мать смотрит, думает: блядь, надо было за Алексея выходить, конечно, да. Проблема в том, что нам, мужчинам, надо быть собранными постоянно, даже когда спишь. Всегда надо держать себя в руках. Я недавно спал, мне приснился страшный сон, что за мной гонится чудовище, я убегаю. И мне так стало страшно в этот момент, что я во сне прям заорал. Я заорал таким, знаете, женским голосом, таким просто... И оказалось, что заорал я не только во сне. И сам от этого проснулся. Проснулся, а жена рядом уже Тиндер устанавливает. Надо быть собранными. Я как-то ехал в поезде, и со мной в купе ехали две женщины, они хвастались своими собаками. Одна говорила: у моей собаки 16 медалей. Я думаю, бля, она воевала? И жена тоже сказала, что она хочет завести собаку, маленькую собаку, но я не хочу, знаете, потому что я подумал, что это самое грустное зрелище на свете, это когда взрослый 40-летний мужик выгуливает Йорка. У меня во дворе жил один такой, просто смотришь в окно, и там в любую погоду, снег, дождь, гроза, а он стоит. Взрослый мужик со своим мнением. Стоит, курит, дрожит от холода и смотрит, как Йорк срет. И Йорк срет, дрожит и смотрит на мужика. Ну, а он даже не хочет срать, ему просто страшно просто от этого взгляда. Потому что этот мужик, мне кажется, явно его не любит, он его не хотел. Жена с дочкой хотели, а он не хотел, он хотел лодку. Мне кажется, он каждое утро выгуливает эту собаку чуть ближе к проезжей части. Специально бросает ей мяч через дорогу перед автобусом. И самое грустное, что он сам спонсирует свою беду. За его деньги купили эту собаку, за его деньги ее стригут, покупают эти ебучие розовые курточки. И он каждое утро ссорится с женой, говорит: да не надевай ты ему эту розовую курточку. Он мальчик. Жена говорит: посмотри, как ему хорошо. Он думает: мне плохо. Он чувствует, что эта курточка на нем каждый раз. Рядом проходят мужики с овчарками, он опускает глаза. По пятницам пьяный говорит друзьям: не, Йорк нормальная собака. Нормальная, она меня защищает от пыли. Мне кажется, что они с женой завели эту собаку, когда любили друг друга. Но любовь живет 3 года, а Йорк 11, блядь. И вот он с ней гуляет. И самый грустный момент этой прогулки, это когда мужик достает из кармана пакет, надевает его на руку, поднимает с земли это еще теплое дерьмо, держит его. А это единственное тепло в его жизни, блядь. Но я и большую собаку себе не заведу, потому что мы живем в квартире. Я не понимаю людей, которые живут в квартире и заводят алабая. Знаете, вот эти люди. Ну, это обычно странные семьи, знаете. Нет семьи, где живет мама, папа, дочь и алабай. Нет, там обычно живет мама, сожитель мамы, мама сожителя мамы, сожитель мамы, психбольной племянник, 8 попугаев, 19 кошек, 12 детей. Они такие: кого нам нахуй не хватает еще? И заводят алабая. Не знаю, я раздражительным стал в последнее время. Стал таким раздражительным просто, знаете. Ору постоянно, ругаюсь. У меня телефон стал плохо работать. Знаете, там динамик плохо работает. Я говорю по телефону, а человек слышит просто... Последний раз такое произошло, я такой злой был. Стоял посреди квартиры, смотрел на телефон, просто орал. Ты будешь работать или нет? Говна, ты кусок. И жена из кухни такая: да я буду. Да. Так получилось, что из всех моих друзей семья есть только у меня. А этим всем за 35, эти педики все одинокие, понимаете? Постоянно приходят в компанию с какими-то новыми молодыми девушками, 20-летними. Мне эти девушки напоминают хомяков. Потому что это что-то милое, глупое и с нами ненадолго.
И друзья постоянно хвастаются тем, что у них был секс на первом свидании, как будто это какое-то достижение. Это вообще не достижение. Настоящее достижение – это трахаться с человеком, которого ты знаешь 17 лет. Ты знаешь, какой он мудак. Тебя затрахали его родственники, дядя Валентин, этот обоссанный придурок просто. Ты устал от его нытья по утрам. А, ты купила сырок с кокосом. Я не люблю с кокосом, ты же знаешь, я люблю с изюмом сырки. Ты каждый день смотришь на уродливые ноги этого человека и все равно думаешь, вот вечером потрахаемся. Вот это настоящее достижение. Я, честно говоря, не думал, что уже в моем возрасте секс перестанет быть интересен, знаете, я не думал. Исчезла какая-то импровизация, просто какая-то спонтанность. Я когда сидел на кухне, ужинал, зашла моя женщина и такая, перед сексом не наедайся. Я такой, почему это? Она такая, потому что наешься и не захочешь потом. Я думаю, так я и сейчас не хочу. Вообще не хочу. Но она меня уговорила, мы пошли заниматься сексом. И я всю дорогу думал, вот только закончу. Вот только закончу. Пойду доедать. И я так торопился, что даже курица не остыла. Сижу, ем горячую курицу. Думаю, вот это мой вид удовольствия уже. Все. Все. 37 лет, нафиг этот секс нужен? Потрахаешься, постоянно устанешь. Ну, я и так устаю. Еще ноги во время секса затекают, постоянно забиваются. Встаешь с кровати, стоишь как новорожденный олененок, просто весь трясешься. А еще мыться надо после секса. И до надо мыться. Некоторые еще во время зачем-то моются. Я иногда перед сексом иду в душ, закрываюсь там, включаю воду и жду, пока жена уснет. Иногда она приходит, начинает стучаться, тогда я делаю вид, что я уснул. Сижу там тихонечко. Вообще мы с женой любим секс в отелях, знаете. Сидим в номере, слушаем, как за стенкой трахаются другие. Нет, правда, секс в отелях классный. Кому-то нравится секс в отелях, поаплодируйте. Он классный, он другой, он такой более раскрепощенный, все расслабленные. Женщина расслабленная, она понимает, что убирать здесь не ей. И в отелях секс бывает на таких поверхностях, на которые дома себе не позволишь никогда. Я недавно говорю жене, давай на кухонном столе. Она такая, ага, там, где ребенок завтракает. Я говорю, только она скоро уйдет. А в отелях, пожалуйста, трахайся где хочешь, хоть на люстре. Столы эти письменные в номерах. Ну, это чтобы трахаться, правильно? Кто, блядь, пишет в отелях вообще? Маменька, пишу вам из Турции. Нет. Возможно, да. Возможно, я бы относился к сексу по-другому, будь я женщиной, потому что, мне кажется, для женщин это большее удовольствие, потому что, ну, женский оргазм, мужской оргазм — это разные вещи. Мужской оргазм — это как будто кто-то бежал, споткнулся, упал и такой, ай, бля. А женский оргазм — это как будто кто-то падает с лестницы. Ай-яй-яй, ой, мамочки, пожалуйста, помогите кто-нибудь, пожалуйста, выручите меня, я сейчас паду, я умру. Женский оргазм такой, как джаз, знаете, он такой... И трубачка тут не возьми. А мужской оргазм — это как будто бы удар по тарелкам после очень долгой барабанной дроби. Просто... И какой-нибудь карлик-конферансье должен заорать. Вуаля, дамы и господа, это свершилось, ваши аплодисменты.
Я каждый раз вижу женский оргазм и думаю, господи, блядь, может вызвать скорую? Где твой ингалятор, женщина? Ее что-то ломает, корежит, руки выгибаются, зрачки закатываются. Мне кажется, она сейчас разломается на 2 половины, а внутри гигантский богомол, блядь, сидит. Спасибо, что освободил, хозяин. И вам во время секса, во время оргазма еще позволено гораздо больше. Вы можете орать, кусаться, царапаться, напасть, блядь, на Венгрию. Все, что угодно. Нам нельзя сделать даже просто. Вы скажете, так, лох, а ну-ка слез с меня. Да. Вообще, мне кажется, что я живу хуже, чем заслуживаю. Я должен сейчас где-то с Джимом Керри сниматься в фильме, не перед вами тут выступать. Вы скажете, ах ты говно высокомерное, мы билеты купили. Нет, просто все же люди хотят для себя лучшего, правильно? Все хотят лучшего, все хотят больше, мы все хотим постоянно больше. Смотрите, вот кто-то мечтает о платье. Хочу себе платье. Получает платье и сразу начинает мечтать о босоножках к этому платью. Сразу. Сидит, думает, хочу босоножки себе. Высокие, черные, со стразами, чтоб плясать перед зеркалом, пока жена на работе. И даже если у тебя будет все, у тебя будет деньги, машины, магазины, пароходы, ты будешь сидеть, через много лет смотреть на море и думать, чего-то не хватает, чего-то хочется такого особенного. То ли, чтобы меня транс отымел, то ли Херсонскую область. Я говорил о том, что моя дочка пошла в школу здесь, в Турции, знаете, там сразу создали родительские чаты. Эти родительские чаты сразу напомнили мне маленькую модель нашего современного общества, потому что только создали чаты, там появляется женщина с российским номером и такая, почему в школе нет уроков русского языка? И украинцы ей отвечают, тому що ми в Туреччині. А белорусы молча лайкают украинцев. Вообще, я подумал о том, что сейчас, в последние несколько лет, мы сильно разделены все. Мы все сильно разделены. Началось с ковида. Помните, был ковид. И мы ходили, смотрели друг на друга с подозрением. Ты ковидный или не ковидный? Ты... Потом появились вакцины, и мы ходили такие, ты ваксер или антиваксер? Кто ты, ваксер или антиваксер? Сейчас война началась, и все ходят и такие, ты за войну или против войны? Раньше вещи, которые нас разделяли, были более безобидными. Мы ходили такие, кошки или собаки? Месси или Роналду? Какой фасон трусов тебе нравится? Плавки или боксеры? А сейчас сложно общаться с людьми. Мне кажется, сейчас при знакомстве человек должен выкладывать из себя все. Типа, я Никита, люблю кошек, ношу боксеры, поддерживаю войну. И такой, ну, за боксеры респект, но уже поздно, Никитос. Мне самому стало сложно из-за этого общаться с людьми, понимаете? Сложно с незнакомыми. Мы с дочкой как-то были на детском спектакле, и меня сзади по плечу похлопала женщина и сказала, прошу прощения, вы слишком высокие, вы не могли бы сесть пониже? Я повернулся и говорю, а чей Крым? Не, этого не было, конечно. Конечно, это неправда все. Я в целом просто не особенно политический борец, знаете. У меня простая политическая борьба. Когда у меня спрашивают иностранцы, where are you from? Я такой, I'm from Belarus. Они такие, о, Belarus, it's Russia? И тут я делаю хмурое ебало, я такой, no, Belarus, it's not Russia. Потом думаю, кого я, блядь, обманываю? Не знаю, я недавно проснулся ночью, знаете, у мужчин бывает такое, когда ты просто просыпаешься ночью ни с того ни с сего. Это не простатит, нет, это внутренний голос, который говорит тебе, ты все проебешь. Ты все проебешь, Павел. Ты просыпаешься, сидишь ночью на кровати, думаешь что-то, какие-то мысли.
Я сидел на кровати и думал ночью, что я здесь делаю, блядь? Что я делаю в Турции? А жена спит рядом, у нее все хорошо. Дочка на кухне печенье печет, как обычно. Я думаю, почему здесь? Что я сделал не так? Я жил нормально, я люблю свою страну, люблю людей в этой стране. Ну, почему я должен не жить там? Оказывается, недостаточно. Оказывается, надо еще любить президента этой страны. И это еще не все. Надо еще, оказывается, любить президента соседней страны. И они хотят, чтобы ты сильно их любил. Как будто они твои родители номер 1 и родители номер 2. Я знаю, что им больше нравятся мама и папа, но я специально так сказал. Я понял, что мы здесь просто ждем. Мы просто ждем. Мы сидим как будто в каком-то зале ожидания. Все сидят, смотрят на табло и такие, когда все закончится, и мы полетим. А на табло написано «хуй пойми, когда вообще». И все сидят, волнуются. Вы не знаете, когда все закончится? Вы не знаете, когда все закончится? Ну, я смотрел Максима Каца. Понятно. А вы не знаете, как все закончится? Ну, мне мой астролог сказала. Понятно, что там говорил Кац. Не знаю, хочется, чтобы скорее все закончилось. Не знаю. Надежда была, да? Была надежда 24 июня. Помните этот день? Помните? Прекрасный летний день, который дарил столько надежд, и в итоге вошел в историю под названием «Хули это было?». Ну, и меня эта ситуация интересует чисто как белоруса, потому что когда это произошло, после этого Лукашенко позвал Пригожина жить в Беларусь. Это что, блядь, за коллаборация? Что это за союз такой вообще? Ну, это как будто Фредди Крюгер и Ганнибал Лектор вместе сняли квартиру. Ну, и Лукашенко после этого несколько недель ничего не говорил, он молчал. Мне кажется, он просто был в ахуе от того, что Вагнер — это не один человек. Он ходил по резиденции такой, блядь, мне сказали, приюти у себя чувака Вагнера. Я думал, это один чувак. Там 9000 чуваков, страшно, пизда. Коля, они ушли? Ну, зачем нам это надо в стране? Зачем? У нас своих проблем мало, у нас мало своих заключенных. Он только этим занимается, что создает заключенных постоянно. Нет бы позвал кого-нибудь приятного, правильно? Вышел бы к народу и по телевизору такой, я договорился. С завтрашнего дня у нас живут Red Hot Chili Peppers. Не знаю. Не хочется, чтобы злодеи как-то на нашу жизнь влияли, правильно? Не хочется. Я как-то недавно летал в Анкару, мне надо было забрать документы, и я прилетел туда, заселился в отель. Знаете, бывает такое настроение, когда тебе 37, семья далеко, интернет быстрый. Я такой, буду порно смотреть. Передергивать буду, решил, короче. Если честно, я это еще в самолете решил. Ну, если честно, когда еще билеты покупал, я решил прилечу в Анкару и сразу. Ну, если честно, мне не надо было документы забирать, я просто в Анкару подрочить полетел. Ну, я приготовился, все готово. Я думаю, надо шторы задернуть, потому что второй этаж, мало ли кто увидит. Подхожу к окну, а там за окном посольство Афганистана. И флаг талибов на ветру. Я аж штаны подтянул, блядь, сука. Так страшно стало. Я сел на кровати и думаю, что мы знаем про талибов? Они запрещают женщинам выходить из дома без братьев, запрещают женщинам учиться, запрещают женщинам работать. Короче, я открыл ноутбук, нашел порно вообще без женщин, блядь. И все получилось. Спасибо большое, ребят, вы классная публика. Спасибо, что пришли.